Нет слуха, супер. Приходите в звукотерапию, делать красивую медитацию, которая будет работать с нашим телом, с нашим психоэмоциональным состоянием. Если взять немножко эзотерику, то это будет как раз таки Муладхара, да, первая чакра. Хотя звукотерапия – это не эзотерика, но все как-то смешивается в этом мире, в этой жизни. Чаши – это уже вибрации от 100 до 500 Гц. Немного, может быть, выше, немного ниже. Это как раз-таки именно та наша частота, на которой вибрируем мы, да, вибрирует природа. И тем самым как раз-таки чаши, они нас гармонизируют. Может быть, какое-то некачественное, непрофессиональное вмешательство, то, в общем-то, может повлечь за собой какие-то серьезные последствия. Что ты по этому поводу думаешь?